Дисклеймер, чтобы YouTube не заблокировал ролик. В этом видео будут рекламные паузы, а также могут быть шутки, которыми я никого не хочу обидеть. Отнеситесь к этому видео шуткой. Привет, Фоксики! Вы на моем канале Foxy Slime. И сегодня у нас обзор от начинающего слаймера Unicorn Slime. Ну что же, давайте начнем. Ну вот и наши слаймы. Давайте начнем с самого маленького. Он стоил 100 рублей и банка заполнена наполовину. Давайте начнем. Минутка АСМР, а потом все отзывы. Ну что же, теперь отзывы. Слайм мне понравился, он довольно-таки прикольный, пахнет он каким-то растением, лавандой как будто, мне кажется, это лаванда. В слайме присутствуют пенопластовые шарики, и да, ребят, в этом слайме не встречались волосы, но я считаю, что для начинающего слаймера это нормально. Ну, советую, конечно, этому слаймеру делать, если он делает слайм, то либо в какой-то шапочке, либо как-то так, чтобы волосы не попадали, потому что мне тут встречаются волосы. Вот. Ну, в принципе, слайм хороший. Я, наверное, ему поставлю 5 баллов, потому что, в принципе, слайм хороший. Даже то, что тут мало волос, все равно, это начинающий слаймер, у нее только там 30 подписчиков, а может уже больше. В общем, мне этот слайм очень понравился. Переходим к следующему. Вот наш второй слайм. Называется он Sugar Donut, сладкий донат, точнее сахарный. Давайте начнем. Также минутка АСМР, а потом начинаем уже следующего. Также, ребята, я забыла вам сказать про дизайн банки. Мне не понравилось то, что тут немного такой этикетки и тут чуть-чуть слайма. Но, в принципе, слайм хороший. Ну, в принципе, это начинающий, так что что тут ждать? В принципе, с этой банкой все хорошо. Да, забыла сказать, что в каждой банке по разным миллилитрам. Например, вот в этой, сейчас скажу вам сколько, в этой баночке, так, тут вообще написано, тут 155 миллилитров, но тут где-то еще она не все добавила. Кстати, увеличение, привет. Он увеличился, видите? Вот. Тут 155 миллилитров, в принципе, тут меньше, потому что не до конца заполнено. А тут 350 миллилитров. Тут тоже банка не полная, видите? В принципе, дизайн мне понравился. Вот. Немного рекламной паузы. Для начала хочу вас попросить подписаться на мой YouTube-канал, который вы сейчас смотрите. Тут очень много разных интересных видео. Обзор от Slime Gum, обзор от Tom Cooks, обзор от Slime Russia, обзор от Piggy Slime, обзор от Pineapple Slime, обзор от Slime Vime, обзор ниндзя слаймов, обзор слаймов еще от Tom Cooks, слаймы из киоска, а также слаймы из AliExpress. Подпишитесь на этот аккаунт, а если вы подписались, то напишите мне в комментариях, что вы подписаны, и тогда я на вас подпишусь взаимно. Также хочу вам посоветовать Unicorn Slime. Ссылку на ее инстаграм или просто же название я оставлю в описании. Также подписывайтесь на мой инстаграм, он вот так и называется. Делайте скрины и запоминайте. Он называется Foxy Slime 3. Так что подписывайтесь, буду рада. Спасибо, что досмотрел это видео до конца. Я очень рада. Ну что же, до встречи в новых роликах. Всем пока-пока!